Ночь рассыпала звезды над проспектами мокрыми. Наше время поделено на часы и мгновения. Мне луна улыбается медным светом за окнами, пока мысли рифмую в небольшие творения. Пока строчки пытаюсь сложить в одиночестве, но не пишут стихи коллективами дружными. Пусть тебя называют по имени-отчеству, эти мелочи скоро станут вовсе ненужными. Пусть сегодня привык ты быть в центре внимания, пусть тебе аплодирует в галстуках публика. Ты всего лишь частица своего мироздания, а фактически дырка от засохшего бублика. Ночь пространство закутала в одеяло лоскутное, звезды гаснут, сгорая в падении неистовом. Человек – существо безгранично распутное, только делает вид, что найти хочет истину. А луна смотрит грустно на все прегрешения, понимая, что мы мотыльки перед пламенем, все летим на костер, позабыв назначение, чтобы просто сгореть перед главным экзаменом.